О, костерок. О, Шурик, помаши палкой. Да. Настюха куда-то дрова ушла. Где-то там он лазит. Там темно. Ну вот маленько вот поднатащили, но ей показалось мало. Вот она пошла куда-то туда за дровами. Либо он где-то вон там, он что ли лазит. Сейчас придет. О, костерок. А вон там уже озеро не видно нифига. Темно. Темно. Да не, в камеру вообще не видать. Нифига не видать в камеру. Нифигашеньки. Костер хорошо видно. О, костерок. Вот мы тут так маленько расположились. Вот ага, вот. Все вот. Ну, попробуем снять. Озеро. Ну что, красиво горит. Ох. Ага. Нет, не добивай. О, красиво. Не добивай. А? Фонарик не добивай. Да ты кого фонарик-то, господи, он фонарик. О, костерок. Картошку с собой не взял. Да, кстати, вот картошку не взяли. Ну что ж теперь. Не последний раз уезжаем. Будет еще. Ладно. Ладно. До скорых встреч.